Всем привет, дорогие друзья! С вами я, Счастливчик, и вы на канале Lucky Man. Подойди-ка. Ты Артём, да? Да подожди ты! Сегодня мы с вами продолжаем проходить метро Ред. Нам нужно поговорить Меня с тут все Бурбоном. Бурбоном зовут, и ты можешь звать. Слушай, пацанчик, у Слушаю. меня дельце есть на Сухаревской, а эта грёбаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну значит тебе и проклятый ход нипочем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской. кто это а на я тебе заднем фоне калаш за храпит? это. Договорились? Ну и ладушки. А это тебе ладушки, аванс. поехали. На дорожку отовариться. Опа, Ну давай. чё, готов? Не готов сейчас. Ладно, я подожду. Но я нетерпеливый, ты учти это. Я тебе дробовик в рот засуну. Все будет отлично, ясно? Пойдемте отоваримся. Оказывается, сохранение у меня было там, где это. Привет, малыш. Ну да, я разговариваю не с тобой, а с твоим малышом. Думаю, с ним мы договоримся быстрее. Иди отсюда. Договорится она. Так. Оказывается, сохранение было вон там вот. Тут, где мы в прошлой серии с пацанами пили. Сохранение тут было, я чуть пробежался. Сейчас нашел. я тебе табло начищу, не маячь тут. Вали отсюда. И Это даже кто-то- не думай возвращаться. Вали отсюда. Я тебе вот этот огнетушитель сейчас в рот засуну. Вали отсюда. Где лес? Нравится? Нравится? Сейчас я тебе табло начищу, не маячь тут. Иди отсюда! Недоделанный контролер. Инвалид же, а? Еще смеет так. Чё тут у вас? Спецпредложение, скидки, лучшие пушки от лучших мастеров. Так, Самые сбалансированные ножи. это нам пригодится, это нам Ноги можешь ими пригодится. бить. Отличный Так. курс. Так, это нам. Аж какое у нас оружие есть? Так, это. Мне бы дробовик купить. Нужны патроны? Тебе ко мне. Ну и ладно. Мне дробовик нужен. Продаем, покупаем. Давай, ладно, давай. У меня дробовик есть. У меня дробовик и все. Я думаю, у меня дробовика нет. И купим таких патриков. Все, уже приехал. Хорошая сделка. А что у нас еще есть? Так, это нам есть. 4 аптечки, здесь все. В принципе, снарядились, поехали. Пустота. В принципе, снарядились, поехали. Поехали где-то. Поехали. Спасибо. Ты кому плюнул? Валида. Спят усталые игрушки, книжки спят, одеяло и подушки идут репят. Не смотри на меня даже так. Не смей. Так. Так, ладно. Ладно, пошлите. Пошлите. Все, я готов. Ну чё? Да Поехали. нечего сидеть в этом навозе. В шейках Поехали. более гламурных Давай. местах. Давай, пошли. Пошли. Так. Let's go. Я думал, солнечный свет.
Вроде апокалипсиса свет. Ну иди! Чё встал? Я вскрыл, вот помните в прошлой серии вот тот ключ был? Я вскрыл вот этот сейф, и там было, если не ошибаюсь, Владимирский Централ, Ура. ветер северный. О, превьюшка. Этапом из Твери зла немерено. На-на-на-на-на, сердце мертвый грустно. Искусство живет вечно. Вот так. Превью сделал, это хорошо. Это просто отлично. Помочь? Вот искусство реально живет вечно. Моцарта до сих пор. Что такое? Самая лестная характеристика, которую можно было дать Бурбону – подозрительный тип. Идти с ним вместе в заброшенный тоннель было глупо, говорил я себе. Но что мне оставалось? Другого пути с Рижской не было. Ну, вариантов, правда, не много. Вырвались. Ну теперь гляди в оба, пацанчик. Это тебе не на дрезине кататься. В этом туннеле куча серьезных мужиков полегла. Но если будем друг друга прикрывать, все путем. Друг друга прикрывать, типа я защищаю. Что за... Кого целишь? Это просто кикимора. Они на отряды не нападают никогда. Но вот если ты один идешь, остерегайся. Вот и начался, так сказать, прохождение. Открытое прохождение метро Редукс. Также я потом пройду метро метро Last Light, а на Exodus у меня компьютер не потянет. Но только как будет новый компьютер, мы сразу будем проходить метро Exodus. Также по многочисленным просьбам я пройду игру, так сказать, на телефонах. Последний день на земле. А также, что я хотел вообще сказать про серию метро. Серия... Ага. Серия метро будет продолжаться и на днях... Иди ты отсюда, не тереби мне глаза. И на днях... Это у меня такая тень. Не знаю. И на днях Дмитрий Глуховский, так сказать, анонсировал новую часть. Он говорит, разработка уже идет полным образом. Только производители будут не А4 Games, не А4 Games, а швейцарская компания. Поэтому ожидать можно многое. Так, фонарь, ага, все. Ожидать можно многого. Потому что от швейцарской компании ты не знаешь, что будет. От швейцарской компании ты не знаешь, что будет. Бурбон, ты где? Ты уже туда пошел. Пошли, пошли, пошли. Пошли. А тут для входа для кого? Для Ленина? Или тут нет? Есть. Надо смотреть в оба. Так, 7 патронов. 7 патронов. Это очень-очень хорошо. Мы этого залатали. 7 патронов. Это очень-очень хорошо. Вот дерьмо. Это ж челноки из каравана. Все жмуры. Узнаю почерк Третьяковских, а Ганза все грозится с ними покончить. Так, теперь будь настрел. А это шухер у них такой. Ну, типа система тревоги. Древняя как мир и простая, как сатиновые трусы. Но работает. Смотри, не затень банки. А их обрезать нельзя? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, Под тихо, ноги тихо, смотри, тихо. тебя любой шум выдаст. Это типа предостережение. Да? Мужик,
Я прошел, знаешь, через что? Опачки! А это Я- у нас растяжечка. Ха-ха, железная маза избавится от слепых и от безбашенных. Знаешь, что делать? Опа. Перескочили с первого раза. Так, закрыто, закрыто. О, где открыто? Залутать можно? Блин, где? А, можно. Да они тут баррикад настроили, ну чистая революция. Дерьмо. Надо поближе подойти. Давай, О, обезвредь. первый стелс, первый стелс. Стелс и я — это те вещи, которые не должны стоять. В предложении вообще никак. Один готов, один готов. Дайте мне его. Чё, мля? Чё за ботва? Ничего от тебя показалось. Тебе показалось. Где? Тут. О, всё. Так, пошли. Неудобно. Вот неудобно, там же в Exodus. Я так чуть-чуть поиграл в Exodus, там присесть было на S. На S было присесть. А тут на Ctrl приходится нажимать. Сэкономили копейки, не наняли замыкающего, О. и все. Опа, нифига, иди сюда, на. Приятно. Такие платные, да. Чё-то там... Чё? Ох, что-то разбираться сейчас придется с дробовиком. Ох, чувствую, разбираться только с дробовиком. Чё за ботва тут была, а? Здесь не ботва, здесь Артемка был. Здесь был Артемка, это Надо все брать Артем. завязку. Чё-то типа где-то тут такие. Опа. Я думал, они уже все. Это глюки, я глюк, которого нет. Я глюк, которого нету. Надо тут позырить чисто. А то хер его знает. Что тут, бля, за шухер такой был, а? Я тебя сейчас позырю, я тебе дробовик сейчас. Ну, что-то реально надо таки поглядеть. Движняк какой-то, падуха. Да, бля. Сейчас Точняк? обезвредим. Хрен тут какой-то. Оглуши ты его. Все. Это типа где-то тут такие. Еще один готов. Но я их стараюсь не валить. Потому что от этого зависит концов. Ты что, вообще полностью слепой? Ох и жарит. Меня жарит. Артем в гриле не готов. Еще кто-то? Все, все готовы. Все готовы. Все? Все? Не все? Не знаю. Я пытался сделать все по стелсу. Ты что ты так пугаешь? Мой тебя инвалида. Я лампочку хотел выключить. Чё за... Ничего за, а Артемка пришел. Артемка пришел. Артемка пришла. Это все Артемка. Это не я, это Артемка. Это не Лакиман, это Артемка. Да оглуши ты его. Да оглуши! Блин, тут еще надо место найти, когда оглуши.
Ну вот, блин, ну... Вот и первый стелс. Вот и первый стелс. Мост чисто стрёмное место, пацанчик. Вот тебе план. Я тебя крою, а ты гляди за мной. О, Будем... так новая заметка. Бурбон явно не так прост, как пытается казаться. Да, он грубоват, и чувство юмора у него, прямо скажем, не затейливое. Но потому, как он рассказывает о своих прохождениях, а еще больше потому, о чем он предпочитает умолчать. Понятно, что он обладает неожиданно острым для простого контрабандиста умом. Так он контрабандист? Интересно. Умом. А осведомленность. Секундочку, что-то на телефон пришло. Ясно. Ну и, например, на кольце в целом просто поражает. Все ходы, даже заброшенные, он знает. Как свои 5 пальцев, в бою держится уверенно, значит, явно побывал не в одной переделке. В общем, не похож он на простого челнока. Ой, не похож. Ну, понятно, что он не простой челнок. Он там какой-то прям супер-пупер челнок. Всех ушатывает только так. Всех ушатывает. Я за углом сидел. Я вообще стелсом ничего не делал. А он, прикинь, такой смелый. Он за углом не сидел. Он за углом вообще не... Он за углом вообще не сидел. Он работал только так. А я за углом сидел. Я стелсом вообще ничего не делал. Я вообще просто так сидел. Он молодец, он да. А я так просто дебил какой. Противогаз живо! Ну понятно, а то кряк. Ну, давайте, вылезайте, смощники грёбаные, папа пришел! Папочка всех накормит дробовику. Вот они. Давай. Перезаряжайся! Быстрее. Я горела с дробовиком. Я горела с дробовиком. Ко мне лучше не подходи. Фух, да. Неплохо. Первый бой неплохо. Первый бой неплохо. Тут нужно быть всегда на чеку. Фиг знаешь, что тут будет. Это уже другая сторона. Ну, кстати, я ездил на московском метро. В Москве вот эти линии, вот эти, белые. Вот, даже вот двери. Вот на дверях такие. Я тут рассказывала, стреляю. Ай-яй-яй, все, готово. Вот на дверях такие штуки, и сами вот эти линии белые. А в Украине, именно в Киеве, они желтые. Поэтому не знаю, почему в московском метро взят прототип вагонов из Киева, но ладно. Ладно. Ну, честно говоря, качественную игру сделали. Очень качественную игру. Для тех времен самое то. Это боевая дрезина Ганзы. Ищу братву. Где? Где? Тихо ты. Я такой... Что, не стреляй! В каком смысле? Да ёп, ПРС. Я ничего не нажимал. Ты зачем, мля, это делаешь? Да я ничего не нажимал. В смысле? Да я ничего не нажимал. Это Артём. Это не я. Да, еще один. Да ёпарь. Давай, с кем? С кем тут пообщаться? Где? Ага. Вижу.
На шашлык дать. Шашлык раз. Масли мне! Шашлык два. Шашлык два или так? Шашлык. Это только так вырубать, как я понял. Эту лапочку вырубать только так. Так. Пошлите. Пошлите дальше. Ёп. Ты чё меня не предупредил? Я такой смело иду, думаю, сейчас все хорошо. Где? Бур, ты где? Бур, ты где? Ты где? Куда залез? А! Куда? О, отлично. Ну и качели, мать его, в бога душу. Да, вообще, это, крылатые качели. На поезде. На поезде крылатые. Мать, честно. Тут, походу, Ганза хорошо руководит. А кто такая Ганза? Кто-нибудь скажет, кто такая Ганза? Ганза это Ганза. Ганза это ж логично. Бурбон, куда идем? Бур, куда идем? О, я тебя буром буду. Бур, куда идем? Обрушение тоннеля, мать его. И такая лестничка красивая рядом. Засада зуда. Ну и хрен быть с ним. За мной! Понятно, что засада. Ганза просто так не сидит. Ганза про... А. Да чё все на меня? Просто честники стоит. Давай. Где? Кто? Кого уже? Жив? Смотри, не сдохни. Я один идти не собираюсь. Смотри, не сдохни. Так. Дайте мне спуститься. Так. Так. А что, противогаз уже не нужен? Так, хорошо, раз противогаз уже не нужен. Пошлите. Пошлите. Урбан, куда уже прилетел? Ничего ты быстро. А, это не... Я думал, вот он лежит. Я думал, все крякнулся. А черт, как будто нам упырей не хватало. Теперь еще и это кладбище. Артем, слышишь, ты пошаль там по жмурам, может найдешь чего и двинь. А можно одного с собой забрать? Опа, скриншот. Скриншотик. О, а, вот она это. Короче, от радиации его уже все. Ох ты! Открывайся. Артем, у меня что-то сердце ноет. Стрёмное это место. Помнишь наш уговор? Валить надо. Давай. Хорошая решеточка. Ай, ты, милая моя красивая. Я вернусь и покрашу тебя красочкой. И смажу мою девочку. Врата Вообще чокнулся открываются. никак. Великие темные врата. Я слышу зов. Вообще чокнулся. Назад. Давай. Мне вперед надо. Не только вперед, мне назад нельзя.
Бурбон, пошли. Бурбон. Бурбон. Бур, пошли. Пошли. Давай, давай, давай. Пошли, пошли, пошли. Давай. Давай. Сейчас грохнешь. Опа. Что это за хрень со мной была? Артем, ты слышал это? Фух. Ну и песни. Слаще Владимирского Централа. Да, это, короче, жесткий флешбэк сейчас были. Сейчас жестко. Я вперед пройдусь. Может, что? А, это продолжение. Значит, я туда сначала зайду. Сначала я туда зайду. Сейчас, Бурбон, подожди. Ё, чуть не свалился. Бежишь, и тут бац, обвал. Так, пошли. Ох, чувствую, сейчас это обвалится под моим весом. Это ж я килограмм 70. Дробовик, ну, килограмма 3. А пушка там еще и пестик. Ну, в общем, килограммов 120 есть. Килограмм 120 есть точно. Так, давайте это соберем. Это я соберу. Скоро будет жесткая замеса, а? Скоро? Вот я жду прям этой жесткой замесы. Потушим свет. Опа, подождите. Погодь. Я где-то упустил. Ну вот и проспект Мира. Ты, главное, рта не раскрывай, папочка все сделает. Да подожди ты, папочка. Я тут где-то... Мне нужен блокнот. Я его где-то оставил. Где я оставил? Назад. Ну, блин. Вот, блин. А блокнот там нужен. А где блокнот? Так, ладно, блокнота здесь. А может там будет на... Может там он будет на Рижской. Ой, на Рижской. Опа. А, вот тут блокнот. Фонарик надо зарядить. Сейчас зарядим. Да возьми ты. Хорошо. Что-то мне кажется, я не туда залез. Или туда. Я не знаю. Но меня точно Бурбон ждет наверху. А, вот. Значит, сейчас я залатаю тут все и поднимемся наверх. Наверх поднимемся. Давай. Опа. Так, что тут у нас есть? Что тут у нас есть? Что это ты сделал? О, вот для чего ключ нужен. Вот. Так, возможно, тут будет. А, нет. О, без глушаков. Так, давайте. Это возьми. Так, подожди. Вот за место этого возьми. Отлично. Так, пест. Мне нужна заметка. А где заметка? Заметки здесь нет. Хорошо. Пошли сюда сходим. Здесь тоже ничего. Пошли наверх. Может, наверху опять заметка. А то есть не опять, а... Заметка может, заметка наверху. Так.
Бурбон. Бурбон. Так. Бурбон. А, о, подожди. Здесь. А чё ты такой хилый? Чё ты такой хилый? Так, один. Это на это опять заменим. Тут это. Так. Так, это у меня есть, это у меня есть. Всё залатали. Тут все залатали, теперь вон туда. А я эту дверь не заметил. Я эту дверь изначально не заметил. Так. Мне нужно подняться вот сюда. Поднимись. Не поднимается. Ладно. Да хватит орать. Так, полез, чё. Ну, мне в любом случае надо попасть туда, там, скорее всего. Но уже, как я понял, -1 не будет. Люди, братва, откройте, прошу, не дайте помереть страшной смертью. О, столько Вы всего чё, в России с оглохли? Нас ноги. тут сожрут сейчас! Сейчас в России все только с ноги. Кого вы за собой притащили? Упырей! Семен, заводи дрезину. Спасем этих полутрупов. Артем, держись! Нам сегодня гада прет! Ничего нам не прет, сейчас мы их завалим. То есть на одного по две, по два Слушайте, а дробовик нужно на него будет оптику нацепить, а потом стрелять вообще так без претензий. Дожали. Как дожали? Дожали, беги. Готов. Давай, Бурбон, чё ты стоишь? Чё ты стоишь? Прикрой! Кого прикрыть? Меня тут прикрывать. Давай. О, жестко, это я и взял. Ну-ка, покажитесь. Это я, Артем Слушайся Кайгу. его. Эти ребята вообще юмора не понимают. Какая встреча! Может быть, это обман зрения? Нет же, это Бурбон, собственной персоной. Ты их знаешь? Ты их знаешь? Ты что им сделал? Вали, ты что им сделал? Ты им станцию сжег или что? Что они так Вот тебя хрень. ненавидят? Мы вляпались, пацанчик. Михалыч, какая встреча! А я как раз к тебе лыжи мылил. Слышали, мужики? Накрывайте на стол серебро. К нам Бурбон в гости пожаловал. Бурбон, Итак, дорогие друзья, извините, мне пришлось немного отключиться. Надеюсь, секундочку, надеюсь, запись идет. Извините, мне пришлось отключиться временно. Да, запись идет, это хорошо. Отключиться временно пришлось. а ну-ка обыщите их. Так, Поэтому- братан, что пытаешься протащить на сей раз? И что с тобой за пацан? Подожди ты. Прибавлю вот так. Все, поехали. Туда нажал. И туда нажал. Слышишь, начальник? А может, все так утрясем? По 100 Конечно, грамм пойдем выпьем и поболтаем. пойдем, а? А вы присматривайте за этим. Ну-ка, давай. Не двигайся! Стоять! Я с тобой разговариваю! Да иди ты! В свободной стране живем.
Все нормально. Эти двое могут проходить. Добро пожаловать на проспект Мира. Welcome to проспект. Давай, давай, шевели булками. Или ты хочешь остаться с этими красавцами? Следи за языком. Да, получить можно. Мы Получить вляпались от них, по конечно, самые можно. помидоры. На этих перцев с дрезины у меня ЛВ точно нет. Если они нам отработают, там типа дерьмо. Патрончики это всегда нужно. Так что повезло. Но раньше там на сиденье обугленные человеческие тела лежали. А что там с полицейской случилось-то? А ты не слышал? Странная история с ними вышла. Странная и страшная. Ключик, дайте. Сначала у них разведчики стали пропадать. Уходили в тоннели и не возвращались. У них, правда, салаги разведчики, не то что наши. Но у них ведь и станция поменьше. Народу там не столько живет. Так, ладно. Так вот, стали, значит, у них пропадать разведчики. Один отряд ушел, и нет. Да, без Сначала ключика. я тогда решил на крыс, твари. Ну, на Ганзу нам пути нет. Но зато... Слышишь, держи патроны. Пойди купи пару фильтров к противогазу. Есть одна мыслишка. А я пойду перетру кое с кем. Встретимся в баре, или я сам тебя позже отыщу. Хорошо. Ну, давай, минут. Если меня сейчас На кто-то меня слышит, запала. Я тебе клянусь. Она на меня это вчера так Москва. глянула. Не надо меня домогаться, я не Станция метро, проспект Мира. Изыди, сатана. Поймал я однажды экипаж танка, который чудом при ударе уцелел. Типа, это вот этот вот человек, который верит, что есть жизнь, кроме Может, самогончику его, наверху? 100% кто-то ошибся. Не моя смена. День машинистом. Да ладно, придумаешь что-нибудь. Сегодня подходили люди с Ганзы. Это окончательно с этой Поздравляю. Мама или половину от обычно. Ни то, ни другое. Он сказал, Давай мне все же в грязи со свиньями валяться. Ты купи себе красивой одежды. Почувствуй себя Мама мне гламурным. деньги не дает. Будь звездой. Расскажи бесплатно, а? Пожалуйста. Одежды пошукай, я. Одежды прям. Расскажи, о чем это? Нема конфликта, А я у как мамы Фина. двоюродный брат рассказал, что если дети Ангел, Ближайшая детальная станция. Очень долго, потому что Тульяновская станция проклятая и заброшенная черт знает сколько лет назад. Чтобы от Сухаревской до Китая города добраться, надо обязательно большой караван. Когда много народу идет, говорят ничего особенного. Туннель как туннель, сухой такой, тихий. Ни боковых туннелей, Так, ни хорошо. шахт. Деться из него даже некуда. А через день бывает, кто-нибудь наслушается про то, какой это замечательный туннель, пойдет в него один, и все, вспоминай как сегодня. Бесследно. Жаль, нам не хватает. Хозяйки на заметку. Пошлите. Рад, что мы договорились. Давай. Так. Пошли. Пошлите нас в Бурбон. Бурбон наш. Налетай, разбирайся. сталкеры говорят, ни в коем случае нельзя. А фильтры. У кого у сталкеров только и разговоры, что о фильтрах. Что вот, мол, сейчас уже не то, что новых не найдешь, а и нормально восстановлен. И что уголь, сволочи, набивчики экономят. Так что не успеваешь фильтры на противогаз накрутить, как уже за новым надо в сумку лезть. Но все равно, чтобы сталкеры о фильтрах не говорили, дорожат ими. Больше, чем патрон. Это понятно. Мутанты на поверхности и вовсе не встретятся. А вот отравленного воздуха там девать. Смотреть на кремлевские звезды, когда поднимаешься наверх. Они заговоренные звезды. Короче, мужик тут. Посмотришь на и все. Глаз ненависти. А потом не успеешь Опасно как тебя для... внутрь затянет. Кремль. Мужик, тут опасно для жизни так. А, я хотела. Делай, что хочешь. Делай, Поэтому что сталкеры никогда к Великой библиотеке поодиночке не выходят. Если один на Кремль засмотрится, Мам, Так, дорогие друзья.
друзья, а мы продолжаем прохождение. Вы слышали? Опять пришлось мне поговорить с военными, которые... Ну, значит так. Я тут добазарился с одним перцем. Ну, конечно, жмотяры нереальные, но тут уж ничего не сделать. Пошли. Зашибись. Все, выдвигаемся. Пошли. Это Земля, третья планета Солнечной системы. Возьми мой запасной фильтр от противогаза. Мы наверх идем. Называется наша галактика. Млечный путь. Но зеленым человечкам это ни о чем не скажет. Дали пройти. Хорошо. Бурбон? Это... Не дядя Петя. Будто сам не знаешь. Ну, давай пульки и проходи. Я уже Михе забашлял. Но мне-то ты ничего не платил? Ну, если ты, конечно, не хочешь, чтобы я тебя пропустил, платить не обязательно. Вот дерьмо. Приятно с вами иметь дело. Да ладно. Шутка. Поэтому пропускай. Пропускай, давай. Все на изготовку. Ворот. Срочно. Ёб твою дивизию. Закрыть. Да, не вовремя. Очень, так сказать, Ворота открываются. не вовремя. Вы уверены, товарищ командир? Все по местам, прикройте меня. Скачиваю один фильм, поэтому... Открывай заслужи. Открывай. А что, только с одной стороны можно? Вроде все спокойно. Кажется, все чисто. Давай. Удачи. Опа. Итак. Как описать чувство, когда после 20 лет в тоннелях видишь небо? Когда видишь город, в котором когда-то родился, и в котором теперь властвует чудовище. «Вот он, мертвый город», — сказал мне Бурбон. «Добро пожаловать домой». Ясно, все с тобой. Домой с тобой. О, наденем. А теперь будь очень, очень на стреме. Музыка золотая. А вот и счастливые, бля, жители этого райского городка. Так, посмотрим, что тут у нас. О, Сталкеры, патроночки. эти черти Так, а это дерзкие, что? на поверхность О, ключик. почти каждый Без день ключика лезут. никуда. Но там волыны Это ищут, маслины и технику действующую. Без них метро бы уже давно скопытилось. Я обыскал. Иногда на их жмуров набредаешь. Они как камень твердые, замороженные, но чистый снеговик в одежде. Здесь стоит. Тут еще ничего Ты нет. зал обыщи как следует. Вдруг тут есть еще один схрон. А, Они часто на поверхности схроны мастырят, куда добычу а что ставят. там за проход? Что за проход? Так что ты давай, кстати, оба, ищи. Наверху у тебя не будет проблем ни с патронами, ни с фильтрами. Чё он где? Так, что тут у нас? Ага, фильтрик. А тут и маслинок насыпала. Спасибо, братан. Это не я. Это оно само. Это не я, это оно само. Так, заходим. Вот, давайте. Хорошо, что часики. Ставить. Часики, когда встают, это очень плохо. Когда часики встают, это очень плохо. Так. Так, ну чё? Пошлите отсюда, вот так. Да успеем. Так, выйти так. О, там склад. Оп. Тайничок для таких, как я. А тайнички Ну что, готов? мы любим. Тогда двинули дальше. Поехали. Да, пошли. Значит, теперь зырь сюда. Нам нужно добраться открыть, до ты не вентиляционной пытался? шахты, Её которая надо ведет к выбивать. Сухаревке. Там мы с тобой попрощаемся. Мой калаш станет твоим, ну когда базарим. Хорошо. Пошли. Пацан, начкуйся!
Держись в укрытии. Если мы А, такого это тот урода демон, на это открытом тот месте демон, встретим, который нас рискуйте встречал в любую щель. начале. Это тот демон, Их тут который встречал демонами нас в кличут. начале. Но лично я называю их суками. А их только так и называют. Вот он, мертвый город. Добро Welcome пожаловать домой, Артём. Это не я. Это Хач. Давай, прыгай, я тебя поймаю. Давай. Ага. Пойдем. Опа. Вот сейчас уйдет. Вот, сволочь, сейчас уйдет, да? Да что ж мне так не прет-то, а? Что я еще хотел сказать? Оказывается, разрешение игры Придется тебя было обойти, 1080. Артём. Ты не вступай в лужи, они радиоактивные. Облучишься в 2 секунды. Да я только Вон так там, видишь искупался здание в с море. воротами? Так, она, У наверное, него во чистая. дворе Она вот, вход наверное, в шахту, чистая. тебе туда. Качество было Это будет 720, ждать а нам надо зданий, было там есть 1080. экспозиция ордена. Поэтому Не тормози. сейчас должно быть Ладно. где-то Всё. час. Ладно. Куда нам? Не ешь Куда желтый нам? хлеб. Куда нам? Так, на него пока что нападаем. Смотри там не загнись. Подожди. О, так сказать, первый открытый мир. Ох, сейчас больно начинается. Ох, сейчас больно начинается. О. Готов? Готов, слушайте. Слушайте, а я не зря на него глушу. Слушайте, а я не зря на него глушу. Открыто. Он созывает своих друзей, а я беру из дробовика всех, так сказать, на шашлыки Они, кстати, слабенькие. Довольно-таки слабенькие. Так, куда мы идем дальше? Ага, не сюда. Точно не сюда. Так. Идем. Так. Показался проход. Здесь мы золота. Нужно все прочешивать. Ради того, ради чего? Ради блокнот. Ага, ключик нашел. А где ключик? Где ключик? Может, мне сюда надо? Да сюда попасть. Хотя ладно. Потом, может, наверху еще. Опа. Так, а мне сюда. Вот эти двери, которые не так уж себе доработанные. Спасибо. Опа. Флешбеки. Флешбеки пошли сильно. Это кто сейчас был? Мужик загорает. Загорает мужик загорает. Это очень хорошо. Надо загорать чаще. О. Что-то типа какая-то цепочка. Замес чего можно поставить? Не, пистолет. Ашот нет. Я его ашот. Я давайте пистолет.
что? Застрелю любого. Давай, пошли. Что тебя туда? Далеко, далеко пошли. Мне близко. Да. Ой, опять поднимаюсь. Иду. Ухожу, эти красавцы. Пошлите. По второму кругу пойдем. По второму кругу пойдем. Пойдем по второму. По второму кругу. Так. Здесь мы были. Поэтому я предлагаю на этом нам закончить. А чтобы стать счастливчиком, поставьте лайк под видео, подпишитесь и не забудьте про колокольчик. А ведь ссылка на плейлист в описании под видео, если кто не знает. Всем до новой встречи, ребята, и всем пока-пока.